Всем привет, меня зовут Петр, я представляю компанию Добрый Огонь, и сегодня у нас на обзоре очередная печь-камин фирмы Fireway. На этот раз у нас малыш Гюнтер весом 185 килограмм. Печь имеет следующие размеры. Высота 75 сантиметров, ширина 75 сантиметров, глубина 56 сантиметров, диаметр дымохода 150 миллиметров. Мощность печи составляет 14 киловатт, что позволяет отапливать помещение максимальной площадью до 140 метров квадратных. Итак, что из себя представляет Гюнтер? Это большой, мощный печь-камин, который ни за что не затеряется в вашем интерьере, может отопить большую площадь и имеет строгий, выдержанный классический дизайн. Большое стекло размером 27,5 на 42 сантиметра. Регулировка воздуха вторичного сверху. И стандартная для всех моделей Fireway большая удобная ручка, которая хорошо ложится в руку. Небольшим усилием мы открываем нашу дверцу. Здесь сразу можем видеть небольшую особенность. Керамический шнур проложен под стеклом, и в большинстве моделей он идет по контуру двери. Здесь же он у нас идет по корпусу. Вот мы его видим. То есть он здесь есть. Он говорит о том, что дверца у нас закрывается герметично, плотно и не дает какого-то излишнего подсоса воздуха в камеру сгорания. То есть обеспечивает нашу камеру сгорания герметичностью, которая очень важна для того, чтобы мы могли удобно, полноценно регулировать процесс горения. Далее у нас имеется вот такой большой вместительный, это очень здорово, зольный ящик. Как всегда, перчаточка. И вот такая небольшая приспособа позволяет двигать колосниковую решетку. Сейчас покажу ее поближе. Вот такая чугунная пластина литая. Нужна она для того, чтобы мы могли регулировать приток воздуха через колосник. Сама по себе печь является подовой, то есть основной приток воздуха осуществляется сверху, и осуществляется он также не совсем привычным для многих способов, через вот такие два канала, расположенные на крышке, на верхней части печи. Как именно и каким образом это работает, мы рассмотрим чуть позже, когда достанем оттуда все нутро наружу. Начнем с самого простого. Наши ограждающие решетки, планки, пластины, которые не дают углям, дровам просыпаться, вываливаться. Далее пламя-отсекатель. Состоит он из двух цельно литых пластин, которые между собой фиксируются двумя болтами с гайками. Как и у большинства моделей Fireway, здесь имеются двойные стенки, задние, боковые. Стоит опять же отметить, что это большой плюс, потому что, как мы знаем, ничего вечного не существует, и когда у нас что-то выходит из строя, то выходит из строя именно двойная стенка, то есть фальш-стенка, можем так сказать. Она вышла из строя, допустим, лопнула, мы ее достали, поставили новую, при этом наш основной корпус камина, он всегда остается целый и невредимый. То есть подобная технология, она позволяет вашему камину жить максимально долгое время. В данном случае задняя двойная стенка никаких особенных конструктивных особенностей в себе не несет. То есть она есть, и это здорово. С боковыми стенками ситуация обстоит иначе, и здесь я вам сейчас покажу, в чем вся уникальность инженерной мысли. Здесь мы можем видеть специальное отверстие, этакий карман. Он имеется и с левой, и с правой стороны. Для чего они нужны? Здесь мы как раз таки возвращаемся к верхней части камина, к нашей крышке. К отверстиям, пазам, я бы даже сказал, которые мы просматривали ранее. Именно они отвечают за приток воздуха. То есть воздух у нас попадает через верхнюю часть крышки, проходит вдоль боковой стенки. Проходя через, видите, достаточно большое расстояние, он успевает хорошо прогреться за это время. И уже подогретый воздух у нас через те боковые карманы поступает в камеру сгорания, где равномерно распределяется, тем самым обеспечивая наше горение необходимым для него воздухом, кислородом. То есть о чем это говорит? В первую очередь о том, что данная печь-камин является представителем подового горения, то есть основной приток воздуха идет у нас сверху. Колосник, как мы уже видели, с помощью специальной чугунной пластины регулируемой, мы можем вообще перекрыть, и все, его нету. Также в дне топочной камеры у нас имеются достаточно глубокие пазы. Вследствие эксплуатации они будут заполняться золой,
которая в свою очередь будет защищать дно от прогорания. То есть данная система позволяет нашему дну максимально долгое время служить и не прогорать. Итак, мы разобрали, как работает первичная подача воздуха, основного воздуха, который у нас поступает сверху. Теперь поговорим о том, как работает вторичная подача воздуха в камеру сгорания и как здесь работает дожиг дымовых газов. Производителем заявлено, что дожиг дымовых газов здесь имеется, но его устройство несколько отличается от того, которое мы привыкли видеть в большинстве других печей каминов. У большинства моделей, которые вы могли видеть обзоры у нас на канале, он располагается вот в этой задней пластине, то есть в задней двойной стенке. Здесь система другая. У нас сверху установлен пламя-отсекатель. Он имеет определенный угол и смещен к задней стенке. Далее у нас внутри пламя, оно ударяется о пламя-отсекатель, и пламя-отсекатель в силу своего расположения, из-за того, что он имеет определенный угол и смещен к задней стенке, отсекает огонь и дымовые газы к передней стенке. То есть благодаря этому углу у нас основной поток дымовых газов и само пламя перенаправляется к передней стенке. Далее, что мы здесь видим? У нас здесь имеется регулировка. Предусматривается, что в процессе эксплуатации она будет всегда открыта. То есть через вот эти пазы у нас воздух поступает за вот эту вот чугунную пластину. То есть достаточно большое расстояние, порядка 8 сантиметров пластина идет внутри. Воздух проходит вдоль пластины, которая у нас в свою очередь имеет высокую температуру, и попадает с одной стороны на стекло, не давая копоти оседать на стекле и поддерживая стекло чистым. И при этом раскаленный воздух попадает как раз таки в область вот этих дымовых газов, которые сюда смещены. Происходит перемешивание, обогащение СО воздухом, кислородом, и происходит догорание дымовых газов. Вот так это работает с точки зрения производителя. Вторичный приток воздуха мы тоже с вами обсудили, обговорили. Теперь перейдем к подключению дымохода. Как вы видите, сверху у нас никакого дымоотводящего патрубка нет. Отвод дымовых газов осуществляется через отверстие в задней части печи камина, и осуществляется он посредством вот такого массивного чугунного элемента, который состоит в свою очередь из 3 элементов. Тут стоит сказать, что если вы хотели взять этот камин и проводить дымоход вверх, ничего страшного, на это рассчитан как раз таки вот этот переход. Для этого он нам и нужен. При правильной установке этого перехода мы можем дымоход как вывести в заднюю стенку, так и поднять вверх и выводить дымоход уже в потолок, в крышу. То есть сейчас у нас отвод наш собран таким образом, чтобы поднимать дымоход вверх. То есть крепиться он будет вот так, фиксироваться посредством 2 болтов. Если мы хотим выводить дымоход в стену, вот этот флянец, вот он держится у нас на 2 болтах. Хорошо видно. Флянец скручивается и отдельно крепится сюда только флянец. То есть у вас еще вот такая здоровая болванка остается просто в подарок. И вы уже дымоход выводите непосредственно в стену. Это что касается дымоудаления. Диаметр, напомню, 150 мм. Сразу напрашивается вопрос. Если мы благодаря этому прекрасному переходнику устройству выводим дымоход вверх, это не тройник, это отвод. Вот здесь у нас нет прочистного кармана. То есть отверстие, как в тройнике, через которое мог бы выходить там конденсат, через которое мы могли бы пробраться, почистить. По логике вещей вы скажете, что сажа может оседать вот в этом колене, накапливаться, и впоследствии она будет мешать дымоудалению. И это действительно так. Что предусмотрел производитель? Как эта проблема решается в данной модели? Сверху между 2 регулировками подачи воздуха у нас имеется вот такая неприглядная пластина. Легким движением руки она просто снимается. Она не крепится ни на болты, ни на какие-либо другие метизы. Она просто лежит. Не будет ли через нее проходить дым? Нет, не будет. Пластина эта достаточно массивная, литая, и вот этот контур, это выемка, ребро вот это вот по контуру, оно укладывается у нас в верхнюю часть паза, в котором проложен керамический шнур.
За счет этого соединение становится плотным, уплотняется и не дает дыму просачиваться. Поэтому поддымливать через эту крышку не будет. В свою очередь она обеспечивает вам беспрепятственную возможность подобраться к каналу, который нужно будет прочищать, прочистить его и дальше счастливо пользоваться камином. Дальше потом мы без проблем ее также ставим. Также к плюсам стоит отнести наличие теплоотводящих экранов на задней стенке и на дне камина. Выполнены они из оцинковки толщиной единица, крепятся посредством обычных метизов болт-гайка, как и везде. Почему плюс? Потому что именно они дают вам возможность сократить расстояние от камина до вашей стены, сделать его минимальным. И это, конечно же, экономит вашу полезную площадь. Стоит сказать, что Гюнтер станет отличным вариантом как вспомогательного, так и основного источника отопления в загородных домах, дачах. Он идеально подойдет для просторных гостиных комнат, так как благодаря своим размерам он не затеряется среди другой мебели, а благодаря большому панорамному стеклу станет любимым атрибутом тех, кто любит провести вечер любой с живым огнем. Если у вас остались какие-то вопросы, вы можете задавать их в комментарии, а также обращаться в любой из наших салонов Минска или Гомеля. Вся информация будет в описании под видео. Поддержать нас вы можете лайком, подпиской на канал. Всего доброго и до новых встреч!